Она думает. Папа! Аннушка, скажи мама. Мама. Папа! Вот здесь Миша. Миша, скажи Миша. Не, вряд ли. О, это правильно. Ага. Ну, пошли сюда. Раз, два, три, четыре, пять. Вышел зайчик погулять. Па-па-па-па-па.
что сказать? Что ты хотела сказать? Скажи нам еще раз. Да? Да? Ты, наверное, хочешь покакала? Да? Покакала. Да? Ну иди сюда. Иди к папе. Я тебе штаны поменяю. Да? Да? Да. Да-да. Мы сегодня встали, у нас сегодня хорошее настроение. Да? Здравствуй, мама. Здравствуй, папа. Куда мы пошли? Пошли в атаку на папу. Ого-го. Га-га-га-га-га-га.